Рынок электронной коммерции в России готовится к прорыву. 2013, по мнению аналитиков Morgan Stanley, обещает стать переломным. По прогнозам, к концу года обороты рынка интернет-продаж достигнут 480 миллиардов рублей. Для сравнения, в прошлом году это были только 390 миллиардов. Но в 2015-м прошлогодние показатели вообще обещают почти удвоиться и достичь 710 миллиардов рублей. В Европе мы пятые по продажам в сети, на первом месте Великобритания, объем продаж там 80 миллиардов долларов. Знают толк в онлайн-шоппинге и французы, они в год тратят 50 миллиардов. Третье и четвертое места занимают немцы и итальянцы, у них 35 миллиардов и 11 миллиардов долларов в год соответственно. В мировых лидерах с большим отрывом Соединенные Штаты, там годовые обороты онлайн-торговли достигают 202 миллиардов долларов. Но вернемся к России. Как посчитали эксперты, в 2015 году доля интернет-продаж в нашей стране составит 4,5% от общего объема розничной торговли. По этому показателю мы отстаем от американцев лет на 10. Даже в Китае и Бразилии продажи в сети сегодня – это уже 5% от общего объема розницы. Недоверие к онлайн-платежам, качеству товаров, представленных в сети, и неоптимальная почтовая инфраструктура – это основные причины, которые тормозят развитие ритейла в интернете, считают аналитики Morgan Stanley. Тем не менее, у нас в ближайшие годы есть все шансы стать одним из самых динамичных рынков в мире. В помощь рост количества пользователей банковских карт и сети интернет. Если в 2012 году уже 53 миллиона россиян регулярно заходили в сеть, то к 2015 число пользователей должно приблизиться к 87 миллионам человек. Прогресс налицо и в безналичных расчетах. В 2010 году только 27% решились использовать свою банковскую карту, оплачивая покупки в интернете, то год спустя таких было уже 40%. Лидер российского рынка сегодня – это интернет-гипермаркет «Озон». В следующем 2014 году его выручка может составить 1 миллиард долларов. Следом с заметным отрывом идут такие ресурсы, как Авито, Биглион, Купи Вип, Сапата, Сланда, ну и Яндекс.Маркет.ру. У последних, кстати, большие перспективы именно в связи с предсказанным ростом онлайн-продаж. Уже сейчас 87% интернет-пользователей в России ищут нужные им товары через поисковые системы. И впредь их будет становиться только больше.